спасибо за то, что прививаете детям любовь к чтению. Спасибо, что цените искусство. Спасибо за то, что были с нами и наполняли нашу работу смыслом. Спасибо за ваши лайки в наших социальных сетях. Спасибо вам за то, что смотрите наши трансляции на YouTube. Спасибо, что век цифровых технологий вы слушаете винил. Спасибо за интервью и съемки в Библиоглобусе. Спасибо, что приходите общаться с нашими авторами, а также участвовать в клубных дискуссиях на наших встречах. Спасибо за то, что выполняете наши творческие задания и участвуете в квестах. 非常感谢你们通过学各种语言了解全世界的文化. Спасибо вам за то, что вы с нами.